З вами вітримо футбол, ви десь програму Додатковий час. З вами я, Юди Володимир. Та сьогодні у нас без гостях команда Динамо, яка не та, яка вчора розгромила Manchester City Сіті з рахунком 2-0, що нам усім, я думаю, хотілося значно більше. Трішки інша команда, яка розгромила перед цим суперників, які учаслили в зимовому кубку під егідою ХФЛ і стали цим самим чемпіонами, ось що можуть довести своїми медалями та кубком, який тримають у руках. Хлопці, перш дякую, що прийшли. Чому теж я Як от заявилися в Кубок и як відбувалися игры, и с кем была так, наприклад, найбарша игра, ну и кого пришло так вот на литке? Ну, Пожалуй, я на этот вопрос. Заявились в Кубок, я знал до этого организатора, участвовал в предыдущем кубке их органи... за другую команду. И как бы турнир хороший, мне понравилась, организация их, mm -hmm. довольно -таки доступна для молодежи. И я принял решение заявить свою команду динамо отрадный, чтобы они проявили себя. Mm -hmm. yeah. С кем на ваш играл в тему кубку? Ну когда я заявлялся, я знал всего несколько команд по именам, как бы это Stars ребята или Warriors как они выступали mm -hmm. и знал клашов, он был на сборах организаторов. Я подозревал, что это команда Catrano как бы. mm -hmm. и остальные как бы, команды мне названия ни о чем не говорили, как бы я их не особо хорошо знал. Поэтому я mm -hmm. настраивался в первую очередь на Stars и на Фокс River. Як вислялося з наступним, це якби з асоціацією совершенно другой колективів. Ну і з місцевими аматорами по таки просто. Ага. Хлопці, ну а от чи виправдали свої сподівання, команда, яка грала проти вас, в такому плані, як чи чи не виправдали? От ви сподівалися, що ці команди будуть сильні мота місцевими. Що от Fox River, да, от ви е, їх дуже легко пройшли і дуже легко розгромили. Ну от чи було важко виграти цей кубок? Чи все ген пройшло так от от Он вот на него лучше капитана ответить, потому что он тоже настраивался и имеет свое мнение. Не, ну, как, пара сложных игр было, там, как, ну, вот, в полуфинале была хорошая команда, вот, в первом тайме они пока не пропустили, первый гол, то есть, очень хорошо играли, вот, ну, и Старс, как бы, не уступил вот, в uh -huh. финальном матче, вот, в других группах, как бы, тоже были интересные команды, там, даже та же Борусия, вот, они как соберутся, то есть если соберутся, то показывают, там кто-то не приезжает, то уже Ну, как сказать, слабых команд не было. сейчас уже все футбол, в принципе, ребят, умеют. То есть все зависит от возможности как бы собраться, кто заявился. И вот такие таким фанфарным поступком. Зараз вы можете еще на своих блокитных экранах. Вот такие вот... Ностальгия за Родинскому часам. И э, у нас есть, э, я не знаю, на сколько цех есть, перейду на русский, э, Володя, скажи, э, ты играешь в команде давно, и я знаю, что ты не из Украины, да? Ну да, я из России, Сам э, получилось так, что я здесь женился и остался, вот, попал в команду относительно недавно, летом, вот мы познакомились с капитаном, с Сашей, и он пригласил меня за них играть, как бы. я очень довольный, э, потому что ну, я играл в других командах, но как бы как такового вот, сплоченного э, идеи коллектива как бы я нашел э, только вот в этой команде, потому что как бы э, ну должны быть, э, когда ну чтобы команда была целая, единая, должны все одинаково мыслить и одинаково ну рассуждать как бы и тогда будет коллектив, тогда будет э, коллектив, когда один будет за другого вот как бы здесь я это нашел, здесь я ну как бы как мне кажется я втянулся в эту команду, она для меня уже как родная стала вот и мне очень нравится все ребята, мне нравится играть с ними в футбол, общаться, то есть все. Ну, все ты классно, настоящий все... легионер в команде, да? Ну да, Получается. Ну, Скажи, это... пожалуйста, была ли у тебя практика э, игры в России? Ну, ну, в... Да, я играл, ну, я сам из Калининграда, вот. Э, я там играл как бы за, ну, за молодежную команду, за Балтику, вот, uh -huh. э, Занимался там, тренировался как бы, вот. И... Ну, ну, не, не ну, обижая русский есть. футбол, э, скажи, пожалуйста, к, к, вот где сильнее все-таки футбол играет лучше, где лучше играть футбол, в России или уже в команде Динамо? Ну, ну как бы, ну, Динамо довольно-таки Динамо довольно-таки на хорошем уровне, как бы, если брать любительский футбол, как бы на очень хорошем уровне и конкуренция в команде на место, то есть есть и... То есть есть к чему стремиться, есть всегда есть какие-то цели. И если ну, уважающий себя игрок, который будет ну, ставить для себя какие-то задачи, он всегда будет расти. Это команда, в которой можно расти. То есть тут нет потолка, mm -hmm. который вот, достиг и все, и встал. То есть я расту, я для себя беру как бы много, я, ну, я очень довольный. Как бы. А там, ну, как бы, просто разный возрастной период. То есть я там в молодости играл, как бы сейчас уже человек семейный. Понятно! Мої ініціативи, якби, тоже. Хорошо, спасибо. Э, хлопці, уставі запитання, вам задав, хто став кращим гравцем вашої команди на цьому турнірі? Кого б ви зараз хотіли ви відзначити по-особливому і от на камеру назвати це прізвище і сказати: "От цьому гравцю по-особливому дякуємо". Нехай він стане цим зіркою інтернету. <рес> ну, можна сказати, що по-особливому то подякуємо Жені Іваненко, він виручив, когда вот сложилось, то не смог гратар бути. на первом матче и на финальном. То есть Женя его достойно заменил. На воротах, да? Да, на воротах, да. Взял в серии пенальти два, два удара соперника вот, uh -huh. и подарил команде победу. И что ты задумываться над тем, что можно начать свою карьеру в кипре в команде? В том, что в христианской футбольной лиге я начинал с вратаря. Таких команд, как New Life и Ага, Тож, що не хате. Точніше, вже немає коли починати, вона вже практично поэтому... Не було нічого складного. Були навики вратаря, поэтому как бы, пригодились. Зрозуміло. Хлопці, ну дякую вам за те, що прийшли. Дякую вам, що так от відповіли на деякі наші запитання. Ще раз вітаю вас з тим, що ви стали переможцями. Бажаю вам перемог у сезоні Твітодинадцять обов'язково перемагати і саме головне перемагайте в життєвих негараздах. Нехай у вашому житті будуть тільки перемоги, я ні в житті. в личной жизни, в семье, чтобы все было отлично. Вам скажу, у тебя что-то Папа.